Убираем кашель за 10 секунд. Срочно смотреть всем. Это очень важное видео. Итак, что же нужно делать, чтобы быстро, моментально снять любой приступ кашля? Не помогают никакие таблетки, никакие сиропы. Ничего вообще не помогает. Мы кашляем, загинаемся и ничего с этим сделать не можем. Но выход есть. Это проверенный рецепт, способ. Я лично на себе проверял, и все это работает. Это совершенно без лекарств, бесплатно. Не надо покупать идти какие-то лекарства, травы и так далее и тому подобное. Просто. Что мы делаем? Вот, например, мы кашляем. Не можем остановиться. Мы что делаем? Вот мы кашляем. Просто берем и задерживаем дыхание. Просто берем и задерживаем дыхание. И стараемся кашлять не то, что вот мы вдохнули воздух. Обычно мы так кашляем. Когда мы так кашляем, мы будем еще больше кашлять. И кашлять нужно вот так. Когда мы из себя выдыхаем, наоборот, воздух. Не вдыхаем и выдыхаем потом, а сразу выдыхаем. Потом задержали дыхание, насколько это возможно. И все, буквально через 10 секунд приступ кашля пройдет. Какая профилактика кашля? Это, конечно, закаливание организма, укрепление иммунитета, физические нагрузки. Хорошо очень от кашля помогает это сироп солодки. Также подорожник очень хорошо лечит кашель, настойка подорожника. Очень хорошо помогает от кашля такой вот рецепт. 3 капельки йода на полстакана теплой воды выпиваем, и кашель через несколько минут затихает. Так что, друзья, все очень просто. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал и не забываем поддерживать канал донатами. В общем, всем пока, будьте здоровы, до новых встреч.